прыгунья, стрекоза. Целый лето только прыгал, жрал арак, ногами дригал, не... работать не хотел, потому и не потел. А мураш за складом был, юрта он в мешках носил, чай, урюк, кишмыш, хурма готовался на зима. А стрекоз над ним смеял, водка жрал, ногам болтал. «Ты смеешься, почему?» — говорит мураш ему. «Скоро с неба вода летит. Где потом твоя сидит?» А стрекоз ха-ха запел, вдаль послал и улетел. Скоро с неба вода пошел, стрекоза мураш пришел. «Вах, салам, мороз степи, ты пусти меня к себе, а пока на двор хана буду, я тебе жена». А мураш анашкой пих, «Ты что, думаешь, я ты? За лепешку спать с тобой? Думаешь, такой тупой? Ты все лето только прыгал, жрал арак, ногами дригал, не здоровался со мной. Кет отсюда, песни пой». В этой басне правда есть. Если хочешь сладко кушать, надо летом работать, а зимой ногам болтать. Басня Крылов. Басня Крылов.